Yuna tasmai Shri Gurave Namaha. Namo Vishnupadaya Gauranga Prashtaya Rupine Shishimad Bhakti Vibhutavaya Badaini Iti Namine. Namo Vishnupadaya Gaura Prashtaya Bhutale Shimate Bhakti Pramodaya Puri Goswami Iti Namine. Namo Vishnupadaya Krishna Prashtaya Bhutale Shimate Bhakti Siddhanta Saraswati Iti Namine. Vanchakalpatarupyascha kripa sindhupya evacha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaurat Vishe Namaha. He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye. Divyatrindharayanya Kalpadrumadha Shimad Ratnagara Sinhasanastau Shishirada Shila Govinda Devyau Prashtalibi Sevyamana Usmarami Vrindayai Tuasi Devyai Priyayai Keshyavasyacha Krishna Bhakti Pradadevi Satyavate Namo Namaha. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare Hare. Добрый день всем. Bonjour à tous. Спасибо, что пришли. Merci à vous d'être venus. Несмотря на ситуацию, что происходит на дороге, потому что, я так понимаю, поэтому много преданных не приехали. Malgré la situation actuelle dans laquelle se trouvent la plupart des routes, et je puis également voir que beaucoup de dévots ne sont pas venus pour cette raison. Наверное. C'est fort probable. Итак, мы прочитаем стих из Шримад Бхагавата. Nous allons lire un verset du Shrimad Bhagavatam. Vas-y. C'est le verset 8 du deuxième chapitre du premier chant. Dharmah svanushtitah pumsam vishvaksena kathasuyaha notpadayet yatiratim shrama eva hikevalam. Un devoir prescrit, même bien et strictement accompli, dans le cadre du Varnashrama Dharma, la société religieuse, qui ne génère pas l'amour pour l'écoute des gloires transcendantales du Seigneur Krishna, est simplement un effort inutile. Мы не будем читать комментарий, потому что комментарий объясняет абсолютно все, что я хотела сказать. Ну, не все, но начало. Nous ne lirons pas le commentaire, car il explique presque tout ce que je voulais dire. Итак, Varnashrama Dharma. Et donc, le Varnashrama Dharma. В Varnashrama Dharma, в этой системе распределения людей, есть 4 варны и 4 ашрама. Dans ce système de répartition de la population, il y a 4 varnas et 4 ashrams. И эта система Varnashrama Dharma, она действовала в основном в Индии. Et ce système de Varnashrama Dharma était principalement utilisé en Inde. И как наступила Кали-юга, мы можем видеть, что эта система, она вообще не действует, и люди не находятся счастливо в ней. Et au moment où arriva le Kali Yuga, nous pouvons voir que ce système ne permet plus aux gens de vivre heureux et il n'est plus véritablement actif. Людей, которые живут вне в Индии, этого не касается, и они не знают этих проблем, но в Индии достаточно проблем, и даже сейчас существуют проблемы с кастами. Ceux qui vivent en dehors de l'Inde ne sont pas concernés car ils ne connaissent pas ce système, mais en Inde c'est un problème, notamment avec le système de caste. Итак, раньше люди делились на 4 варны: браманы, кшатрии, вайши и шудры. Autrefois, les personnes étaient classées
selon les quatre, donc Варна, les quatre varnas, qui sont les brahmanas, les kshatriyas, les vaishyas et les shudras. Говорится о том, что браманы, они изошли из уст Брамы. Il est dit que les brahmanas ont émané des lèvres de Brahma, Брама — это творец Вселенной. Brahma qui est le créateur de l'univers. И браманы — это как раз люди-ученые, люди, которые занимаются духовностью. Les brahmanas, ce sont les savants et les personnes qui s'occupent de la science. А кшатрии, они изошли из рук Брамы. Les kshatriyas ont émané des mains de Brahma. Это воины, также политики, Ce sont les guerriers, les politiciens, люди, у которых есть какая-то власть. les personnes qui ont un certain pouvoir. Вайшьи изошли из бедер Брамы. Les vaishyas ont émané des hanches de Brahma. И вайшьи — это те люди, которые как раз торговцы, имеют дело в основном с деньгами, с торговлей. Les vaishyas, ce sont notamment les marchands et ceux qui ont une relation en particulier avec l'argent. И шудры, они изошли из стоп Брамы. Les shudras ont émané des pieds de Brahma. И это больше как рабочие, слуги и так далее. Ce sont les serviteurs, les travailleurs, les ouvriers. И как раз в Индии была проблема о том, что браманы имели какую-то позицию. То есть если ты родился в семье браманов, то ты браман, и ты имеешь какую-то позицию. Но если ты родился в другой семье, и ты шудра, ты не можешь стать браманом. Ты не можешь заниматься чем-то другим. Et la situation en Inde était telle qu'en étant né dans une famille de brahmanas, on était soi-même un brahmana, alors que celui qui était né dans une famille de shudra ne pouvait pas avoir d'autre occupation que celle d'un shudra. Также существовало 4 ашрама. Il existait également 4 ashrams Это брамачари, грихастхи, ванапрастхи и саньяси. qui sont respectivement brahmacharya, grihastha, vanaprastha et sannyasa. Брамачари — это те, которые дали обет безбрачия, то есть они практикуют какую-то духовную жизнь и так далее. Les brahmacharis sont ceux qui ont donné un vœu qui ont fait le vœu de ne pas se marier et qui pratiquent une vie spirituelle. Также они не занимаются никакой работой, то есть они посвящают свою жизнь Господу. Et ils n'ont plus pas de travail parce qu'ils consacrent entièrement leur vie au service du Seigneur. Грихастхи — это те люди, которые живут в семье, у них есть работа и так далее, но также все свои плоды они предлагают Господу. Les grihasthas sont ceux qui travaillent, qui travaillent et une famille, mais qui dédie complètement les fruits de leur travail au Seigneur. Ванапрастхи — это те, которые отреклись от семейной жизни, и так же, как и брамачари, но просто они после грихаст. Et les vanaprastras, ce sont ceux qui se sont détachés de la vie de famille, tout comme les brahmacharis, seulement ils sont positionnés après le grihastha ashram. И также есть саньяси, это люди, которые дали точно так же обет безбрачия, посвятили свою жизнь Господу, и при этом они очень сильно проповедуют. Они ездят по миру, у них нет своего дома и так далее. Et ensuite, les sannyasis sont des personnes qui ont fait le vœu de renoncement et en plus de cela, ils sont particulièrement dédiés à la prédication. Ils n'ont pas de maison ou de logement fixe et ils voyagent tout en prêchant. И варнашрама дхарма считается идеальной системой различия людей. Le Varnashrama Dharma est considéré comme le système parfait pour diviser ou catégoriser les personnes. Но сейчас, в наше время, это не работает. Mais à notre époque, ce système ne fonctionne pas. И также считается, что если, находясь в этой системе варнашрама дхармы, если у вас есть какая-то варна или ашрам, вы относите себя туда, если вы не помещаете Кришну в центр вашей жизни, эта система, она не работает. Et si vous êtes situé dans ce système,
mais que vous n'offrez pas les fruits de votre travail à Krishna, ce système n'aura aucune utilité. И таким образом, потому что люди не помещали Кришну и Господа просто в их жизнь, таким образом эта система, она разрушилась, и многие считают ее не идеальной. Et justement, à cause de cela, c'est-à-dire que les personnes ne consacraient pas le fruit de leur travail au Seigneur, ce système s'est démantelé, il s'est progressivement détruit, et à cause de cela, certaines personnes le considéraient comme imparfait. И больше 500 лет назад Шри Кришна Чайтанья Махапрабху, он принес новую мысль. Et il y a déjà plus de 500 ans, Shri Krishna Chaitanya Mahaprabhu est venu pour donner une nouvelle pensée, Новое понимание, une nouvelle compréhension, что все мы есть слуги Кришны. que nous sommes tous des serviteurs de Krishna. И неважно, к какой касте и варне мы относимся, к варне и ашрам мы относимся. Peu importe le varna ou peu importe le varna ou l'ashram auquel nous appartenons. Он принимал абсолютно всех, и для него это было неважно. Хотя в то время, когда он появился, для людей, эти люди, которые браманы, они не могли даже касаться тени шудр. Il acceptait tout le monde, peu importe la classe sociale. Alors qu'à l'époque, en ce temps-là, les brahmanas, enfin la société était telle que les brahmanas ne pouvaient même pas toucher ou se trouver dans l'ombre d'un shudra. Шримад Бхагаватам в 11 главе, 5 стих, 5 глава, 11 песня, 5 стих, 3 Шримад Бхагаватам, 11 глава, 11 песня, 5 глава. Dans le chapitre 5 du 11e chant du Shrimad Bhagavatam, et le 3e verset, говорит: il est dit: Если кто-либо из представителей 4 варн и 4 ашрамов, si un des représentants d'un des 4 varnas ou ashrams не поклоняется личности Бога или намеренно не выказывает почтение тому, n'adore pas Dieu, la personne suprême, ou intentionnellement ne lui offre pas ses hommages, тому, кто является источником их собственного творения, n'offre pas ses hommages à... тому, кто является источником их собственного творения, то есть Господу. N'offre pas leurs hommages à celui qui est... Не понял, источник их собственного творения. Ну, мы живем в творении, это их творение, и кто-то создал это творение, нашего творения, можно сказать, то есть вообще творение. Donc, tout simplement, qui n'offrent pas leurs hommages à celui qui est à l'origine de la création. Они падут. Ils tomberont. И мой Гурудев Бхактивинода Бхадайана Госвами Махарадж, он говорит, что комментирует, что они падут с собственного положения, с этой варны, с этого ашрама и так далее. Et mon maître spirituel, Bodhayan Maharaj, souligne qu'ils tomberont de leur position particulière dans le système des Varnas et Ashrama. И он говорит о том, что если мы родились в семье браманов, и мы являемся браманом, но мы не думаем о Кришне, не посвящаем свою жизнь ему, мы просто не будем больше браманом. И также это касается как кшатри, шудры и так далее. То есть в какой бы ты семье ни родился, в любом случае, если ты не поклоняешься Господу, если ты не ставишь в центр своей жизни Его, ты пойдешь. Et celui qui est né dans une famille de brahmana et qui est brahmana, s'il n'adore pas le Seigneur, il tombera de sa position de brahmana, il n'en sera pas véritablement un. Et cela est valable autant pour les autres varnas, kshatriya, vaishya et shudra. И Чайтанья Чаритамрита, она рассказывает о гьяне, которые считают себя освобожденными душами. Et le Chaitanya Charitamrita traite des gyani qui se considèrent être des âmes libérées. Но гьяни — это люди, у которых есть знания, ученые люди и так далее. Les gyani sont les personnes possédant la connaissance, ce sont des savants. Но невозможно быть освобожденной душой, если у тебя есть эго.
mais il est impossible d'être une âme libérée si on a encore de l'ego. Потому что у освобожденных душ нету эго. Parce que les âmes libérées n'ont plus d'ego. И таким образом, так как они находятся здесь, так как они попали в этот мир, мы можем понять, что у них есть эго, и они не есть чистыми, то есть они не могут быть освобожденными душами. Et parce qu'elles se trouvent dans ce monde, parce qu'elles sont venues ici, on peut en déduire, on peut comprendre qu'elles ne sont pas encore libérées. И разум может быть чистым только если мы практикуем бхакти-йогу. Et l'intelligence ne peut être pure seulement en pratiquant le Bhakti Yoga. То есть если мы служим Кришне с любовью. C'est-à-dire si nous servons Krishna avec amour. И мы можем видеть, насколько мы удачливы, потому что у нас уже это есть. Et nous pouvons voir à quel point nous sommes fortunés parce que nous l'avons déjà, cela. Да, у нас есть какие-то недостатки, и мы боремся с ними, но мы не страдаем от нашего незнания. Certes, nous avons des défauts que nous combattons, mais nous ne souffrons pas de l'ignorance. Потому что некоторые люди, они просто не знают, что происходит в их жизни, и поэтому они страдают непонятно почему. Parce que certaines personnes ne savent tout simplement pas pourquoi certaines choses se produisent dans leur vie et elles en souffrent. Но в Священном Писании они объясняют абсолютно все, почему, что и как происходит в нашей жизни. Alors que les écritures védiques expliquent tout ce qui se passe dans notre vie. И очень много страданий исходит от иллюзии. Il y a beaucoup de souffrances, beaucoup de causes de souffrance proviennent de l'illusion. Говорится о том, что как только мы избавляемся от иллюзии, от майи, мы сможем достичь лотосных стоп Господа. Aussitôt que nous sortirons de l'emprise de l'illusion, nous pourrons atteindre les pieds pareils au lotus du Seigneur. И также Чайтанья Чаритамрита говорит о том, что Кришна есть свет, и майя, иллюзия, есть тьма. Le Chaitanya Charitamrita dit que Krishna est la lumière, qu'il est la lumière, et que Maya, l'illusion, est les ténèbres. Точнее говорится то, что он как солнце, Plus précisément, Krishna est semblable au soleil. которое дает свет. Le soleil qui rayonne par sa lumière. И таким образом Господь Кришна и майя, иллюзия, они не могут быть вместе. Et ainsi, le Seigneur Krishna et Maya ne peuvent se trouver ensemble. И майя нам не может дать Кришну. Maya ne peut pas nous donner Krishna. Потому что когда Кришна здесь, майи здесь нет. Parce que lorsque Maya est présente, Krishna ne l'est pas. И все наши учения, которые происходят из материального мира, et toute la science qu'on connaît dans le monde matériel, наука и так далее, они несовершенны, потому что они сотворены в этом мире, в несовершенном мире. Toute cette connaissance et cette science est imparfaite parce qu'elle a été créée dans un monde imparfait. Этот мир не вечный, несовершенный. Car en effet, ce monde n'est pas éternel et il est imparfait. Мы можем увидеть на примерах ученых, которые открывают что-то, и через пару лет они говорят: «О, так мы ошиблись». On peut voir cela dans l'exemple des savants, des scientifiques qui découvrent quelque chose et dans 2 ans, ils se rendent compte qu'en fait, non, c'était faux. И таким образом мы можем понять, что сама майя, все знания, которые мы думаем, что это правда, она не может дать нам Кришну, потому что Кришна, он другой. Et ainsi, on peut comprendre que toute la connaissance qu'on prend pour la réalité ne peut pas nous donner Krishna. И Кришна, он является там, где преданные воспевают его святые имена и его славу. Krishna apparaît là où ses dévots chantent ses gloires. И если мы повторяем Харе Кришна Махамантру, и если мы служим Кришне, нас не может касаться ничто в этом мире. Мы не можем видеть майю. Si nous chantons le Mahamantra, si nous servons le Seigneur, rien dans ce monde ne peut nous affecter. Нас не будут касаться никакие негативные качества других людей, раздоры и так далее. Nous ne serons pas affectés par les mauvaises qualités des personnes, des disputes, etc. И если мы гневаемся или злимся, это значит, что у нас есть отождествление с нашим телом.
Si nous nous mettons en colère, c'est que nous sommes identifiés à notre corps. И потому что если мы знаем, что мы есть вечная душа и вечный слуга Кришны, Parce que si nous savons que nous sommes un serviteur éternel de Krishna et une âme spirituelle, что бы кто-либо ни сказал нам, quoi qu'on какое бы nous обидное dise, слово ни сказали нам, quoi qu'on puisse nous dire, ты такой, вот ты сякой, ты сделал то, ты сделал это. tu es comme ça ou comme si tu as fait telle chose ou telle autre chose, Нас не будет это трогать, потому что мы же знаем, я знаю, кто я есть на самом деле, почему это должно меня трогать. cela ne nous affectera pas parce que nous saurons qui nous sommes en réalité et pourquoi devrions-nous nous occuper de cela. И таким образом, когда мы в гневе, мы находимся в иллюзии. Если мы чувствуем гнев, мы можем понимать, что мы в иллюзии. Ainsi, dans l'état de colère, nous sommes dans l'illusion. И Кришна, он безграничный, и понять его вообще практически невозможно. Krishna est illimité et il est pratiquement impossible de le comprendre. И поэтому все, что нам остается сделать, это сказать, что Кришна, я твой. Et la seule chose qui nous reste à faire, c'est dire Krishna, je t'appartiens. И как только один раз искренне мы скажем эту фразу, Кришна будет милостив к нам, и Он заберет нас, полностью заберет наше сердце, наш ум и так далее. И мы будем думать только о Нем. Et aussitôt que nous dirons cela de manière sincère, Krishna viendra pour nous chercher. И кажется, что это то, к чему мы стремимся. Мы хотим быть рядом с Кришной. Мы хотим быть рядом с вечностью, знанием и блаженством. Et il semble que c'est ce que nous désirons, être avec Krishna, avec la source de l'éternité, la connaissance et de la félicité. И это так просто сказать, это одно предложение. Что? Это так просто сказать, это одно предложение. C'est si facile de dire juste cette phrase-là, Но главное это сказать искренне, естественно, у нас не получается это сделать. mais le plus important est de le dire sincèrement et nous n'arrivons pas à le faire. Мы предлагаем себя каким-то другим вещам, мы предлагаем себя как раз иллюзии. Nous nous consacrons, nous offrons à d'autres choses comme l'illusion. И Гурудев рассказывает о истории Билва Мангала Такура. Et Gurudev raconte ensuite l'histoire de Bilva Mangal Thakur. Билва Мангал Такур, он был очень привязан к одной проститутке. Bilva Mangal Thakur était très attaché à une prostituée. И в один день был огромный шторм, что в Индии это шторм не тот, который происходит у нас, это намного хуже. Un jour eut lieu une très très forte tempête et il faut savoir qu'en Inde, la force des tempêtes n'est pas du tout celle que l'on connaît chez nous. И тогда он был настолько привязан к этой девушке, что он просто хотел в любом случае идти к ней. Et il était si attaché à cette fille qu'il voulait de toute manière, par quelque manière que ce soit, venir chez elle. И для того, чтобы добраться к ее дому, нужно пересечь реку. Et pour atteindre sa maison, il lui fallait traverser une rivière. То есть вы понимаете, шторм, ветер и так далее, дождь, но он пришел на берег реки и не увидел ни одной лодки, чтобы переправиться. Vous voyez la situation, la tempête, la rivière, et une fois arrivé à la rivière, il vit qu'il n'y avait aucune barque pour la traverser. И тогда он увидел одно бревно, и он решил, ладно, я возьму бревно и скочусь за него, и тогда я не утону, я просто переправлюсь на другой берег. À ce moment, il vit un tronc d'arbre, et il décida de s'y agripper pour se rendre à l'autre rive. И тогда он пересек реку, он подошел к ее дому, но там был большой забор, он не смог открыть калитку, и он стучал, никто не открывал. Il traversa donc la rivière, puis arriva à sa maison, mais celle-ci était entourée par une grande clôture,
Et il n'arriva pas à ouvrir le portail. И тогда он увидел большую-большую лиану, через которую он может забраться на забор и пройти к дому. Et il vit une très longue liane par laquelle il pouvait grimper au-dessus de la clôture. Он переправился, и он подошел к дому, постучал, она долго не открывала, но в итоге она открыла, она увидела его. Donc il arriva devant la porte, frappa plusieurs fois, mais elle n'ouvrait pas, et au bout d'un certain temps, elle ouvrit quand même. Это проститутка по имени Чинтамани. Она спросила, что ты здесь делаешь в такую погоду? Как ты добрался сюда? Et cette prostituée qui s'appelait Chintamani lui demanda que fais-tu là et comment as-tu réussi à venir ici par un tel temps? И он рассказал, как он пересек реку, как он пересек забор и так далее. И она решила проверить, как это было. Il raconta tout son trajet, comment il a traversé la rivière, puis grimpé au-dessus de la clôture, et Chintamani voulut vérifier cela. И тогда она вышла, она увидела, что на заборе была огромная змея, питон. Elle sortit et elle vit que sur la clôture il y avait un très grand serpent. И она видела, что что-то не так с Билвамангалом, потому что он был просто как сумасшедший, от него несло каким-то странным запахом. Elle voyait que Bilvamangal était presque fou, et il sentait, de lui émanait une odeur assez étrange. И она поняла, что он подумал, что эта змея — это и есть Лиана, и он забрался по змее через забор. Elle comprit que Bilvamangal Trakul avait pris ce serpent pour une liane et l'avait utilisé pour grimper au-dessus de la clôture. Потом она пошла на берег реки, и она увидела болтающийся разложенный труп на реке. Et elle se rendit par la suite à la rive de la rivière, et elle vit que ce que Bilvamangal Trakul avait pris pour un tronc d'arbre, c'était un cadavre. И причем это тело, оно было действительно уже давно в реке, то есть оно имело ужаснейший запах. Ce corps était d'autant plus dans la rivière depuis un certain temps et sentait vraiment mauvais. И никакого дерева вокруг она не увидела, и она поняла, что он пересек реку просто на этом трупе. Elle vit qu'aux alentours, il n'y avait aucun autre arbre, et qu'il était certain qu'il avait utilisé ce cadavre-là pour passer la rivière. Мы можем видеть, насколько он был привязан к ее телу, что просто он не замечал абсолютно ничего на своем пути. On peut voir à quel point il était attaché à son corps, et qu'il n'a pas fait attention à tous les obstacles qui pouvaient se dresser sur son chemin. И тогда Чинтамани, она сказала: «О, Билвамангал, если бы ты был так привязан к Кришне, ты бы уже достиг его. Если бы ты сделал это все для Кришны, ты бы уже достиг его». Et Chintamani lui dit: «Oh Bilvamangal, si tu avais fait tout ça pour Krishna, tu l'aurais déjà atteint». И что-то вот так вот переключилось в его голове, и он понял, что, но ведь же правда. Et tout à coup, quelque chose changea. Il eut un déclic, et il se dit: mais c'est vrai. И тогда он принял решение, что он больше никогда не будет женщиной, и он посвятит свою жизнь Господу. Et il prit alors la décision de ne plus jamais s'associer avec les femmes et de dédier complètement sa vie au Seigneur. И в один день он собирался пойти во Вриндаван. Un jour, il s'apprêtait à partir à Vrindavan. Но на пути он остановился в одном доме. Il s'arrêta dans une maison. И хозяин, он спросил: чего ты хочешь? Обычно в Индии такие традиции, что чего бы ни попросил гость, ты должен исполнять. Потому что гость, он как Господь в твоем доме. Le maître de maison, le propriétaire, lui demanda ce qu'il voulait, car en Inde, la tradition était que l'invité était comme le Seigneur, et on devait
quel que soit le désir qu'il manifeste, il fallait que l'autre l'exauce. И Билвамангал Такур, он, когда увидел жену этого хозяина, он просто вожделел к ней, и он захотел быть с ней. Et quand Bilva Mangal Thakur vit la femme du maître de maison, il fut pris de concupiscence et eut envie d'être avec elle. И он сказал: «Я хочу быть твоей женой этой ночью». Et il lui dit, je veux passer la nuit avec ta femme. Это, конечно, не близко к нашему менталитету, но хозяин ответил: «Хорошо». Certes, ce n'est pas très proche de notre mentalité à nous, mais le propriétaire exauça son désir. То есть это сложно понять, почему он ответил «да», но такие традиции были в Индии раньше. Il est difficile de comprendre pourquoi il accepta, mais telles étaient les traditions autrefois en Inde. И так вот, Билвамангал, он пришел в комнату, где была жена этого хозяина, и она распустила волосы. В этот момент он понял, что он делает не так в этой жизни. Bilva Mangal Thakur arriva dans la chambre où était la femme du propriétaire, et elle dénoua ses cheveux. Et à ce moment, il comprit ce qu'il faisait, ce qui n'allait pas dans sa vie, ce qu'il faisait de mal. Он задал себе вопрос: что я делаю, почему я это делаю, и что есть причиной. Il se posait la question qu'est-ce que je fais, pourquoi je le fais et quelle en est la raison. И тогда он понял, что его злейшим врагом являются его глаза. Alors il comprit que ses pires ennemis étaient ses yeux. Потому что каждый раз, когда он видел женщину, у него появлялось вожделение. Parce qu'à chaque fois qu'il voyait une femme, il ressentait de la concupiscence. И поэтому он попросил заколки, которые закалывали ее волосы. Et il demanda à avoir des barrettes avec quoi on attache les cheveux. И он просто... Des épingles à attacher des cheveux. Épingle, c'est trop petit. Non, non, non. It's bigger than this. Потому что он выколол свои глаза. Et il s'en... bref, il se l'est mis dans les deux yeux. Oui, voilà, il s'est crevé les yeux. Oui, merci. Он выколол свои глаза, и он сказал, что: «Кришна, я понимаю, что это большое препятствие на моем пути, но я хочу быть с тобой. Я твой, и я вручаю полностью себя тебе». Il se creva les yeux et dit: Krishna, je comprends que c'est un très grand obstacle sur mon chemin, et c'est pourquoi... je trouve comme c'est beau. Я твой, и я посвящаю всю жизнь тебе. Je t'appartiens et je te consacre toute ma vie. И таким образом мы должны убирать препятствия на нашем пути. Ainsi, nous Делайте так. Comme a dit Gourdev, ne faites pas comme ça. Но мы должны быть мягкими, но мы должны быть такими же решительными. Nous devons être plus modérés, mais néanmoins tout aussi déterminés. И таким образом Билвамангал Такур, он шел во Вриндаван, но как он мог идти, если он был слеп? Et Bilva Mangal Thakur allait à Vrindavan, mais comment pouvait-il y aller s'il était aveugle? И тогда он сидел и молился Кришне. Donc il s'assit et priait Krishna. И Кришна сам в форме мальчика-пастушка, он пришел, взял его за руку и отвел во Вриндаван. Krishna lui-même, en personne, vint sous la forme d'un petit pâtre et l'amena à Vrindavan par la main. Il le prit par la main. Потому что Кришна, у него есть одно прекрасное качество. Он очень любит своих преданных, и он исполняет абсолютно все их желания. Car Krishna a une qualité vraiment magnifique, c'est qu'il aime beaucoup ses dévots et il exauce tous leurs désirs. И таким образом, если мы будем искренне с Кришной, если мы будем предаваться Ему, Он будет все время с нами. Et si nous abandonnerons à Krishna, si nous serons sincères, il sera toujours avec nous. И мы знаем очень много таких историй, когда преданные Кришны, они предавались Ему, и Кришна помогал им. Et on connaît beaucoup d'histoires où les dévots s'abandonnaient à Krishna et celui-ci les aidait. Также Мадхавендра Пурипад. Comme par exemple Madhavendra Puripad. Как он принял обет пить только молоко и не просить подаяния ни у кого.
il avait fait le vœu de ne boire que du lait et de ne pas recevoir la charité de qui que ce soit. Он сидел и целый день повторял святое имя Господа. Il chantait toute la journée le saint nom étant assis. И тогда сам Кришна, он пришел в форме мальчика-пастушка и дал ему именно молоко. Alors Krishna vint lui-même dans sa forme de pâtre et lui donna du lait. И тогда Мадхавендра Пури, он спросил, ну откуда ты знаешь, что я пью только молоко? И тогда мальчик, он ответил, что ну вот, там женщины, они видели тебя, и они мне сказали, принеси тебе молоко. Madhavendra Puri lui demanda, mais comment as-tu su que je ne bois que du lait? À quoi le pâtre lui répondit, les femmes qui étaient là-bas me l'ont dit. И он тогда выпил это молоко, и он ждал, пока мальчик вернется забрать этот горшок. Et il se mit à boire le lait et attendait que le garçon revienne chercher le pot. И вы можете себе представить молоко из рук Кришны? Какой вкус оно имеет? Pouvez-vous imaginer quel goût a le lait reçu des mains de Krishna? И Мадхавендра Пури, он был полностью в экстазе, и он ждал мальчика, и в итоге он уснул. Madhavendra Puri était dans un extase complet, une extase, pardon. Il était dans une extase complète et il attendait que le pâtre, le petit garçon revienne. Il attendait, mais il finit par s'endormir. И во сне он как раз увидел этого мальчика, который рассказал, где он находится, что он ждет его давно и так далее. И Мадхавендра Пури, он попросил прийти Мадхавендра Пури и остальных жителей села, и чтобы найти его. S'étant endormi, il vit ce même garçon, ce même pâtre en rêve, qui lui dit qu'il l'attendait depuis longtemps et qu'il lui fallait, lui et les autres habitants de ce village, venir à tel endroit pour le trouver. И потом Мадхавендра Пури, он взял всех жителей села, и они нашли божество Кришны. Что он взял? Всех жителей села. Он позвал их с собой. Потому что нужно было копать, глубоко расчищать джунгли и так далее. Et Madhavendra Puri appela tous les habitants du village pour qu'ils viennent avec lui et ils déterrèrent une déité de Krishna. И тогда мы можем видеть, что Господь, у него, если есть желание, он является всегда спонтанно. Nous voyons par cela que si le Seigneur en a le désir, il vient spontanément. Но мы не знаем, когда он придет сейчас или через 10 тысяч лет. Mais on ne sait pas quand il viendra, maintenant ou dans 10 000 ans. Но мы должны уверены, что он все же придет. Mais nous devons rester convaincus qu'il viendra. Мы должны пытаться действительно искренне чувствовать это чувство, что Кришна, я твой. Et nous devons cultiver de manière sincère le sentiment que nous appartenons à Krishna. Мы должны просить его о том, чтобы он избавил нас от этой иллюзии, потому что где Кришна, нету этой иллюзии, нету майи. Et nous devons le prier sincèrement de nous enlever cette illusion, car là où Krishna est présent, Maya ne l'est pas. И таким образом мы должны задействовать абсолютно всю нашу жизнь в служении Кришны. Ainsi, nous devons consacrer toute notre vie au service. Говорю, и то, что вы сидите и слушаете, это уже служение Кришне. Ici est déjà un service à Krishna. Потому что это уже удовлетворяет его. Car rien que cela le satisfait déjà. Мы можем видеть, что, допустим, если о вас кто-то говорит, и остальные люди внимательно слушают, и это все о вас. Par exemple, si quelqu'un parle de vous et tous les autres l'écoutent très attentivement, естественно, вы будете польщены. Vous serez flatté. И поэтому точно так же Кришна, он очень радуется, когда мы говорим о нем, когда мы слушаем о нем, делаем что-то физически, какую-то севу и так далее. Et Krishna est très content lorsqu'on parle de lui, lorsqu'on accomplit un service pour lui. Поэтому спасибо вам за то, что вы пришли, за то, что вы выполняете это служение и делаете счастливым Кришну.
C'est pourquoi je vous remercie de réaliser ce service en étant venu ici И делайте счастливым Кришну. et que vous rendez Krishna heureux. Гуру Премананд. Allez.